Участок в Богородском поселении выбрали не случайно. Лес здесь поспел, его вырубили под хозяйственные нужды. Перед посадкой территорию расчистили, подготовили борозды. Посадить решили ели. Именно эти хвойные хорошо вписываются в местную флору и фауну. Сосну в основном сажают на песчаных почвах. Вот здесь подходит елка больше для посадки. Здесь еще есть такие животные, как лоси. Они тоже сильно кушают сосну. Основной инструмент для посадки – меч Колесова. Маленькую лопату с размаху втыкают в землю и отодвигают плодородный слой. Затем в лунку опускают саженец. Вверху, там где шейка, должно остаться примерно сантиметр над землей. На небольшом расстоянии, опять же, с помощью меча делаем прокол и прижимаем плотно, чтобы не осталось воздуха около корней. Все. Можно слегка придавить, можно ногой. Сажают молодые деревья студенты ивановских колледжей и вузов. Около 50 человек. Для большинства такой опыт первый в жизни. Да, первый раз в жизни эмоции прям переполняют. Да, доброе дело делаю. Вот посадил пару елок. Осталось построить дом, вырастить сына. А пока и работа на земле дается студентам не сразу. Сажают в 2 подхода. Количество внушительное – 9000 саженцев. С расчетом, что приживутся не все. Мы будем за этим наблюдать участком, он уже у нас такой родной свой. Будем сюда приезжать и смотреть, какой процент елок прижилось. И если что-то нужно будет досаживать, мы, конечно, примем в этом участие. На полевой кухне тем временем трудятся повара. Желающих ждет гречневая каша с мясом. Сейчас мы готовим поджарочку, добавим в кашу с томатной пастой, и получится замечательная вкусная каша. Солдатская каша здесь неспроста. Акция посвящена героям Советского Союза и России. Дерево – символ жизни, которая стала возможна благодаря им. Марина Зейна, Сергей Тютин, телекомпания «Барс».